Это история про то, как две родственные души, несмотря ни на что, смогли найти друг друга. Но думаю, для начала стоит рассказать побольше о мире, где случилась наша история. Это мир, где существуют соулмейты, родственные души. Соулмейты находят друг друга по песне, которую узнают с помощью специальных наушников. И когда человек поет эту песню, вокруг него проявляется магия судьбы, которая может также иметь разные цвета. Поэтому люди всегда обращают внимание не только на песню, но и на цвет магии. Ну, а наша история началась в один день в обычной школе. Привет, меня зовут Николас, мне 18, и я начинающий певец-музыкант. Я уговорила отца вернуться в родной город, чтобы закончить последний год обучения в своей старой школе. Надеюсь, школа не сильно изменилась за эти 5 лет. Похоже, все уже на уроках. Черт, я заблудился. Давай руку. Все в порядке? Если не сложно, не подскажешь, где сейчас находится кабинет директора? Может, хоть слово скажешь? Ни слова, ни спасибо. Похоже, не у всех есть воспитание. Спустя какое-то время, на перемене. Друг, что ж ты не сообщил, что ты уже приехал? Я бы тебя встретил. Прости, хотел сделать сюрприз. Но сам же опоздал. Похоже, звезды не знают, что такое пунктуальность. Эй, так-то обидно. Ты не ушиблась? Сколько раз я тебя просил не бегать так. Ладно, ты неисправима. Не забудь, сегодня репетиция, как обычно, после уроков. Почему ты так любезен с ней? О чем ты? Она настолько высокомерна, что даже слова не сказала. Муза? Высокомерна? Чувак, одна из самых добрых, милых девушек, которые я знаю. Тогда... Она немая с рождения. Что? А как же она найдет? Вот и представь, какого ей не повезло в жизни. А ты так про нее говоришь. После всех уроков. Лука, слушай, у вас репетиция сейчас закончилась? Ну да, а что? Не подскажешь, где... Она на крыше. Спасибо, друг. Как вы уже поняли, меня зовут Муза. Мне 17 лет, и я немая с рождения. Про таких, как я, ходят разные слухи. Одни говорят, что мы обречены на одиночество. А другие, что есть и те, кто смог найти своего soulmate. Лично я уже потеряла надежду на счастье. Привет, Муза, верно? Ты прости меня за утро, пожалуйста. Я не знал. Ничего, ты не виноват. Ты тоже меня прости. Я просто опаздывала. И те, кто не знает, не всегда правильно воспринимают то, что я начинаю писать в телефоне. Да, понимаю. Давай забудем про утро и начнем сначала. Меня зовут Николас. Можно просто Ник. И я друг детства Лукаса. Меня зовут Муза, и я играю в одной группе с Лукасом. Правда? И на чем ты играешь? На синтезаторе? А я играю на электрогитаре. Может, как-нибудь сыграем вместе? Кстати, я давно не был в этой школе, и тут очень сильно все изменилось.
Может, ты сможешь завтра перед уроками показать мне школу? Да, хорошо, мне сложно, но во сколько? Я тебе напишу, возьму твой номер у Лукаса. Тогда до завтра. А он не такой уж плохой, как я думала. Даже милый. Стоп, о чем я думаю? Солнышко, привет. Я наконец купила специальные наушники для тебя. Может, хоть узнаешь, какую песню подарила тебе судьба? Ладно, оставлю их у тебя здесь. Если захочешь узнать, ты знаешь, где их найти. На следующий день. О, это же наша безмолвная одиночка. Что, опять идешь играть на своих клавишах? Ха, видимо, до старости будешь одна с своим синтезатором. Прекрати так говорить о ней. О, Николас, привет. Не знала, что ты уже приехал. Может, тебе показать школу? А я смотрю, манерам ты так и не научилась, Зоя. Прости, но мне уже обещала показать школу Муза. В смысле? Как? Муза, иди к школе, я тебя догоню. Запомните, со стервами я не общаюсь. Пф, грубиян. Спасибо. Пожалуйста. Не обращай на них внимания. Такие люди давно прогнили внутри. Николас и Муза сильно сдружились, и у них была большая симпатия к друг другу. Они проводили много времени вместе. Так прошло полгода. Привет, Муза. Познакомься, это мой soulmate, Лира. Привет, Муза, приятно познакомиться. А вы недавно встретились? Нет, мы уже несколько месяцев встречаемся. Представляешь, я тогда играл в парке и слышу, кто-то вдалеке поет мою песню. Пошел на звук, и там на поляне сидела и пила Лира, а я в итоге ей подыграл на гитаре. Как романтично, я рада за вас. Мне Лукас много про тебя рассказывал, ты очень хорошая. Я надеюсь, мы сможем стать подругами. Кстати, у меня дедушка был таким же, как ты. Пора на урок. После уроков. А, Муза, это ты? Что-то случилось? Лира, а что ты говорила про своего дедушку? А, он был тоже немой, как и ты. Но он смог найти бабушку, и все сложилось хорошо. А как? Он рассказывал, что смог дать знак бабушке. Муза, у меня уроки кончились, тебе проводить до дома? А, ты Лира, да? Да. Приятно познакомиться. Муза, жду тебя внизу. Да. А что? Ты не знала, он восходящая рок-звезда? Нет, я не знала. Лира сказала, что он смог подать знак. А значит, у меня есть тоже надежда. Значит, моя песня — это хэппи-энд. Она очень красивая. Спустя месяц, в один день после уроков.
Николас? Ведь здесь уже все ушли. Куда он? Музыкальный класс? Ну, зачем? Не пиши виен, я придумай хэппи-энд. Значит, песня Николаса — это хэппи-энд. Надо обязательно рассказать Зои завтра. На следующий день. Девочки, вы не представляете, что я узнала? Я узнала песню соулмейта Николаса Сальвина. Его песня соулмейта — это хэппи-энд, как у тебя, Зоя. Я видела, как он ее репетировал. Правда? Цвет магии. Я не рассмотрела. Да неважно, песня хэппи-энд очень редкая. Я на 99% уверена. Я стану девушкой одного из популярных парней школьной. Не верю. Муза, что-то случилось? Мы же недавно попрощались. Лир, я знаю, что мой соулмейт, возможно, учится здесь. Правда? Это же прекрасно. Но как не подать ему знак? Скоро ежегодный фестиваль судьбы, каждый сможет выйти на сцену и спеть свою песню. А ты сыграй песню на синтезаторе, может, это поможет? Спустя неделю на фестивале. Значит, ты сегодня играешь, Лукас? Да, буду на диджейском пульте стоять. Меня попросили, да и я не против. Кстати, а ты будешь сегодня петь? Да, наверное, но ближе к концу. Как думаешь, встретишь своего соулмейта? Надеюсь. Что-то девочки задерживаются. Привет, мальчики! Миледи, вы прекрасны. Спасибо, от нас обеих. Пойдемте, скоро начало. На фестивале соулмейтов каждый может выйти на сцену и спеть свою песню. По правилам фестиваля, если человек видит своего соулмейта на сцене, то он выходит и подпевает ему. Многие в этот вечер бывали на сцене. Кто-то удачно, а кто-то нет. Зоя, спев песню, поняла, что Николас не ее соулмейт, ведь он бы вышел на сцену. И вот скоро выход музы. Теперь самой интересно, какая шалава стала его соулмейтом. Не переживай, я даже маму твою позвала для поддержки. Это замечательно, но зачем мне микрофон? Каждому участнику выдается микрофон. Если бы объяснила организаторам, что ты немая, те могли бы не пустить на сцену. Все будет хорошо. Иди, тебе уже пора. Друг, а почему ты не вышел к Зое? У меня другой цвет магии. Я этому даже рад. Она та еще стерва. Так, ну а дальше у нас выходит муза. Не пиши виен, я
придумай хэппи-энд. Поверну все так, чтоб два сердца вновь бились в такт. Все ведь как в кино. Разреши им ждать, знать его. Не пиши the end. Я придумай хэппи-энд. Я придумаю хэппи-энд, поверну всё так, чтоб два сердца вновь бились в такт. Всё ведь как в кино. Не может быть! Или ждать его, не бежи the end. Я придумаю хэппи-энд. Вау, мама, ты очень красиво поешь! Пап, а вы часто поете с мамой свою песню? Когда я с вашей мамой закончили школу, я продолжу свою карьеру. И в конце каждого концерта мы ее пели вместе. А почему мама поет только ее? Потому что такие люди, как твоя мама, могут петь только ту песню, которую подарила им судьба. Вау, какая мама особенная! Это точно. Конец.